Очаг 3D Fog с 29 диагональю от компании Alex Bauman. Очаг 3D Fog с эффектом живого пламени – главная новинка 2014 года в линейке электрических очагов Alex Bauman. Разработан по запатентованной технологии, аналогов нет. Только в очаге 3D Fog внедрен эффект постепенного затухания и разгорания пламени. Используются инновационные световые технологии, благодаря чему огонь в очаге 3D Fog поражает своей реалистичностью. Уникальный дизайн очага с элементами ковки и имитацией копоти и сажи на кирпичной кладке. Дровница выполнена в виде точной копии тлеющих поленьев и углей. Имитация зольника украшена кованой ручкой. Есть возможность дистанционного управления от пульта. Работает как в декоративном режиме, так и на обогрев. Диагональ очага 29 дюймов.